ТСВ и компания «Шериф» продолжают конкурс на самый новогодний дом. Нужно украсить свой дом или квартиру, опубликовать фотографию у себя в соцсетях или прислать снимок нам. Конкурс проводится в Одноклассниках, Инстаграме, Вайбере и Телеграме. Золотые руки и доброе сердце. Так о создателе этого камина говорит его супруга. Человек, обустроивший новогодний уют в гостиной, вовсе не строитель, а фельдшер из Дубасар. Пользователь Instagram с ником Эльза в первую очередь поделилась фото с ТСВ. Камин теперь участник конкурса на лучшее новогоднее оформление дома. Некоторые подписчики к понятию «дом» подошли с размахами и украсили, к примеру, лестничную площадку. Но большинство все же праздничную концепцию реализовали в гостиных. Как всегда, в эти праздничные дни начинаются споры. Какая елка лучше, живая или искусственная? В нашем же конкурсе подписчики состязаются исключительно в новогодних тенденциях. Одни считают, что украшать елочные лапы модно белым, другие – красным. Кто-то в стиле символа года, некоторые только крупными шарами или сделанными своими руками гирляндами. Отдельный акцент на этих фото на иллюминации и подсветке, а здесь, кажется, главное украшение – это дети. Совместный конкурс ТСВ и компании «Шериф» продолжается до 24 декабря. Условия конкурса просты. Нужно быть подписчиком ТСВ в соцсетях, сделать фотографию или даже фрагмент видео с новогодним украшением дома или квартиры. Снимки надо опубликовать у себя в аккаунтах с хэштегом ТСВ Новый год или прислать в директ. Конкурс проводится в Одноклассниках, Инстаграм, Вайбере и Телеграм. Спонсор конкурса компания «Шериф» через неделю выберет 5 самых лучших фотографий, а наш канал устроит голосование в сторис. Победителям достанутся новогодние призы: елка, 100 шаров, 15-метровая гирлянда и украшения для дома. Юрий Чернявский, ТСВ.